Накануне Дня химика в Музее частного акционерного общества «Крымский титан» по сложившейся уже традиции для школьников-эрудитов была организована интеллектуальная игра. В брейн-ринге приняли участие учащиеся 8 класса УВК школы лицея номер 2. Тема игры – химия, история и продукция предприятия «Крымский титан сегодня». Так сложилось, что сегодня с «Титаном» связана практически каждая семья армянска. На просьбу ведущей мероприятия, а также заведующей музея Татьяны Макаровой поднять руку тех, в чьих семьях есть титановцы, отозвалась большая половина зала. Нам важно, чтобы это был праздник, чтобы это был ну, веселый такой урок, с которым бы вы вынесли что-то новое, интересное, ну и, конечно, у вас было хорошее настроение. А подняла настроение присутствующих и помогла расслабиться самим участникам музыкальная пауза. Ветер взял, В игре приняло участие две команды по шесть человек. Это оксиды. Мы оксиды хороши, машем, пляшем от души. И кислоты. Наш кислот огромный строй, водород тому виной. За интеллектуальными баталиями следила компетентная жюри. Это ведущий специалист отдела социального развития ЧАУ «Крымский титан» Алла Андрончик, ветеран предприятия председатель Совета ветеранов завода Татьяна Пестрикова и преподаватель химии Валентина Горбаневич. Вопросы брейн-ринга были разного уровня – на знание, смекалку, с юмором. Среди полюбившихся – пальцем в небо. Здесь ребята могли и не знать ответ, но им давалась возможность его угадать. Не менее увлекательными оказались Оказались и видео-вопросы, и черный ящик. Ответы команд оценивались по отдельной бальной системе. Школьники старались найти правильный ответ на довольно сложные вопросы. Здесь не было соревнования на скорость нажатия кнопки. Команды тщательно взвешивали свои ответы и совещались. Игра захватила всех. Азарт, интересные вопросы, дух соревнования. В эту атмосферу были вовлечены и болельщики. Именно их подсказкой по правилам игры могли воспользоваться один раз команды. Час захватывающей игры промелькнул мгновенно. И вот уже финал. Члены жюри были единогласны. Ребята показали отличную командную игру, эрудицию, хорошие знания по химии, умение мыслить, а главное, что все они очень позитивные. Ну а удача в этой игре была на стороне команды Кислоты. Отдел социального развития для всех участников подготовил приятные призы. Книги талантливых поэтов Армянска, изданные при поддержке Титана. Ну и, конечно, сладкий стол. Виктория Мирчева, Руслан Лисевич, программа Новости.